Se me cayó el techo. Nice place. Sí, yeah, se I trata. can go. Sí. What is it? Yeah. It's home? No. Home. Good. В Кубе большой дефицит бочкового пива. Я его нашел только в одном месте. It was nice show. Последний мой полноценный день в Гаване. Завтра у меня тоже будет достаточно времени. И сегодняшний день я решил начать с посещения площади Революции. Здесь также есть интересный монумент. Его длина составляет чуть более 100 метров. В Кубу лучше приезжать с большим количеством кэша, чтобы не приходилось в какой-то момент снимать деньги через банкомат. Когда вы расплачиваетесь кэшем, 100 песо расценивается как $1. Через банк, если снимаете деньги, $1 это 25 песо. В таком случае вы теряете в 4 раза больше денег. Поэтому нужно запасаться как можно больше кэшем, чтобы не приходилось пользоваться кредитной карточкой. Это монумент в честь Хосе Марти. Это борец за освобождение Кубы от испанцев. Наверху есть смотровая площадка. Что хорошо здесь, так это то, что неплохо работает кондиционер. После проходки по жаре можно перевести здесь дух. Площадь Революции в принципе ничем не примечательна. Сюда я пришел, чтобы подняться на смотровую площадку. Единственное, что украшает это место, так это вот эти роскошные машины. Hola. To Old Havana. I'm busy. Busy? Okay. Okay. Old Havana. Or go there. Yeah. No, you talk with the taxi because taxi. all the cars here is rent. Okay. It's for renting. It's rent. Okay. We start in the old town. Оказывается, эти машины заняты. Они сюда привезли клиентов. Спросил сейчас несколько водителей такси, сколько будет стоить добраться до музея Хемингуэя. 20 евро заломили в одну сторону. Я, пожалуй, продолжу свой путь в Старую Гавану. Постараюсь, может быть, завтра утром на автобусе туда доехать рано утром. Месяц назад в Гаване был взрыв. Новости разлетелись по всему миру, и даже в своей стране я слышал об этом инциденте. Лично я воспринял это как теракт, не знаю почему. Либо понял неправильно, либо преподнесли не совсем верно. На самом деле взрыв произошел в связи с утечкой газа, и погибло около 20 человек. В Кубе большой дефицит бочкового пива. Я его нашел только в одном месте, и это было в Тринидаде. А здесь в основном они заливаются по коктейлям и по вискарю, по рому. Если же хочешь пива, то тебе подадут такую баночку. Но в этом месте хотя бы создают какую-то определенную особенность в виде подачи такого стакана.
Короче, думал перебраться через пролив, но говорят, что нужно ждать около часа. Так что я продолжу гулять дальше по Старой Гаване. En Telemundo, en una de esas, no vamos a salir en Я согласен с тобой на 100%. Se me cayó el techo. Nice place. Sí, yeah, se I trata. can go. Sí, What is it? Yeah. It's home. it's home. Home. It's good. Hello, señor. Я так понимаю, здесь реально живут. Hay un $5 para tomar un traguito, amigo. Так, что-то он там про $5 начал говорить. Поэтому пойду я дальше, пока с меня не начали потрошить бабки. Кое-как, но я все же перебрался на другую сторону Гаваны. Но сделал я это не с помощью парома, а с помощью автобуса. Опять на кассе мне сказали, что парома сейчас нет туда, куда тебе нужно. И тут ко мне подбежала девочка в униформе и говорит, что тебе нужно в Касабланку, это другая сторона. Говорит, вот автобус уже отъезжает, иди беги, запрыгни на него, и ты как раз доберешься. Собственно, на автобусе через подземный тоннель я и перебрался на сторону, где находятся несколько интересных объектов Гаваны. Начну я, пожалуй, свой обход с крепости Эль-Морро, которая была построена в 1589 году для защиты от нападения британского флота. И что интересно, крепость практически с тех времен не потерпела никаких изменений. Единственное, что в 19 веке достроили вот этот маяк, который за моей спиной, который органично вписался в облик крепости Эль-Морро. Так, здесь очень интересная часть крепости. Во-первых, открывается прикольный обзор той стороны Гаваны, откуда я прибыл сюда. И также проход в основную часть крепости, там, где находится маяк. Честно сказать, от этих моментов в своих путешествиях я очень кайфую. Крепости, обзоры, как выглядит Гавана со стороны, просто потрясающе. Тут целая группа китайцев собралась. Надо попросить их меня сфотать, но что-то мне подсказывает, что они меня хреново сфотают. А здесь прям целый музей внутри. У меня совсем другое представление было об этой крепости. Я думал, что когда я походил немножко снаружи, я увидел основную часть этой крепости. А, видимо, все самое интересное здесь внутри.
пушки такие заржавевшие. Могли бы хотя бы как-то отреставрировать, чтобы не позориться. Рядом с крепостью Эль-Моро находится также крепость Ла-Кабанья, а за ней еще несколько интересных объектов. Дом Че Гевары, статуя Иисуса Христа. И уже по настроению посмотрим, куда именно я наведаюсь из этих мест. In night, it's better, but in night, show, the cannon shop ceremony. Ага. 8:45 start and 9 o'clock, boom, true cannon, Every day? every day. Y vamos, More juice, yes. no Yeah. problem. Little bit. Tell me. Thank you. Ну что, прогуляемся еще по одной крепости, которая находится рядом с крепостью Эль-Моро. Эта крепость, она была позже построена для усиления оборонительной мощи крепости Эль-Моро. Долгие годы здесь была тюрьма, а затем повстанцы во главе с Фиделем Кастро и Че Геварой обустроили здесь революционный штаб. Ну, здесь, конечно, пушки поновее, чем в предыдущей крепости. Да и сама крепость здесь гораздо масштабнее. Прям чувствуется, что был отстроен целый жилой комплекс. А вот, кстати, собственно, и Эль-Моро, откуда я пришел в эту крепость. Крепость действительно огромная, чтобы обойти по периметру. Мне кажется, может занять около 20 минут. Единственное, что она хреново обухожена. Местами приведено все в порядок, а местами кажется, что сюда вообще не ступала нога человека с тех времен, как эта крепость была построена. Это была катапульта. Вот такие камни сюда клались и стреляли нападавшим в лоб. Ладно, буду валить отсюда. Я обнаружил одну комнату, где представлялись артефакты древнего человека. И уверен, что здесь еще есть много комнат. Я слышал, что здесь комната Че Гевары, его вещи хранятся. Ну, как-то тут все так разбалансировано, никаких указателей, поэтому мне придется потратить немало времени, чтобы найти еще какие-то открытые комнаты. Поэтому я, пожалуй, буду валить отсюда. Хочу попасть еще на статую Иисуса Христа. И нужно будет возвращаться на свое побережье. Пока я переходил к статуе Иисуса Христа, резко начался здесь резкий ливень. Я бегом забежал в дом какой-то. Не знаю, написано, что какой-то генерал здесь жил. На карте мне не показывает, что это за дом. Охранник мне сразу сказал: никуда не забегай, тебе нельзя. Я сказал: чувак, я тут только постою под крышей. Он сказал: ну тогда окей. Запарился я, короче, ждать там 40 минут. Дождь вроде бы уже не такой сильный. В общем, я статую Христа решил перебежать. Где-то метров 800. Узнаете? Сам Иисус Христос. Одно из 7 новых чудес света. Его на прошлой неделе перенесли из Рио-де-Жанейро. Теперь он будет наблюдать за Гаваной. А здесь, кстати, дом Че Гевары, но он уже закрыт.